41 год, бал выпускной, прощальный вечер, а рано утром враг напал, и столько судеб искалечен. Моя родная Беларусь, ты на пути фашистском стала, все ужасы, коричневой чумы, ты на себе с избытком испытала. 2 с лишним года в оккупации жила, но не сдалась, не подчинилась, ведь люди — достояние страны, в них сила, что фашистам и не снилось. Здесь каждый житель, от дитя до старика, без страха был готов с врагом сразиться. Войну вели в болотах и лесах, в деревне, в городе, в столице. Да, жители учились воевать, чтоб не досталось 5 земли фашистам. Подпольщики держали связь с большой землей и фронтом близким. В бескрайних белорусских ущах и лесах росли и множились отряды. На оккупантов наводили страх, подрывы рельсов, оружейных складов. Не зря зовут мою страну великим партизанским краем. Мы помним подвиг земляков, историю подробно в датах знаем. Мы не забудем тех имен, что выбиты на обелисках, Лузенин, Окоемов. Вот только начало этих списков. В их честь названия даны заводам, улицам и школам. Пусть в памяти людской живут их подвиги, а новоселам всегда сумеем рассказать, кто нашу родину прославил, кто сам сырую землю лег и нам с тобой мир оставил. Да, трудно было победить, но не ушли тогда фашисты, что слово «родина» для нас, она как мать, для сердца близко. Что мы за родину горой и не позволим супостатам топтать фашистским сапогом родную землю, как когда-то. Собрались силами, и вот уже бежит фашист проклятый, кровавый, оставляя след, наш край пожарами объятый. Что были сожжены дотла, и горькой памятью хатыни звонят ее колокола. Застыли в суровом молчании. Мы белорусы, знаем все не понаслышке. У нас у каждого в семье свои герои, и не в книжке. Читаем письма, что храним, как ценный клад, как достояние, чтобы потомкам рассказать. И это было назидание. Мы не хотим войны, Мы дети! Нам нужен мир, тепло и свет. Пусть будет жизнь на всей планете. Войне мы дружно скажем «нет».